Всем привет! Вы на моем канале Макс Про. Я накопил 1000 серебра и купил 10 кейсов. 10 кейсов. Посмотрим, что нам выпадет из 10 кейсов. Первый открываем кейс. Нам выпадает... было близко с хорошим скином. Ну ничего, для начала это даже хорошо. Блин, сейчас муха могла выпустить М40. Красивая, но ничего. Уже колд-лет. Хороший скин. Уже сначала. Еще открываем третий кейс. Выпадает первый же скин. Ну, он второй раз выпадает. Открываем. Хамелеон. Открываем. Нам выпадает... О, Silver Plated. Хороший скин. Давай, пожалуйста, выпади. Мне этот очень нравится. Bubblegum. М4А1 Bubblegum. Мне очень нравится этот скин. Пишите в комментариях, нравится ли он вам. Так, АКР уже выпал. Хорошо. Давайте уже. Другие полоски уже будут. Снова серые. Осталось 4 кейса. Ну тут понятно, не очень. Снова серая полоска. Так, не то. Я нажал. Но выпадает. Чуть-чуть не хватило. Чуть-чуть. Так, и мне выпадает. Было близко. Ну, блин, вот сейчас мог бы быть скин, но мне снова не повезло. Все, последний кейс. Давай, пожалуйста, смотрю аркану. Давай, открываем. Ну, снова. Карбон. Ну, ничего нам такого хорошего не выпало из кейсов, из 10. Вот, максимум, вот, 3 скина. 1, 2, 3. Все. Ну что, всем спасибо за просмотр, всем пока.